так буду делать, понял? Сначала ряд утеплю и сразу его накрою. А то у нас по погоде тут непонятно, что тут кружит, что-то тут кружит, капает, то не капает. Вот так вот, понял, зафигачил. И шлеп сейчас сразу этими листами прям нерезанными, понял? Хлоп зафигачил, 1,5 на 1,5. Тут летушка же получалась у нас. Вот сейчас эти трубы вырежу, понял? Смотри, по третьей трубы тут тоже тут вот будет у нас, понял? Вот тут вот. Я сразу зафиксировал, прорезал. И это тоже, смотри, как знаешь, как сделал. Просто, короче, трубу заточил, понял? В этот в утеплитель я просунул, брык, короче. И сделал отверстие. Ну здесь также, понял, тоже заточил ее острее, чтобы ножом не ковырять, не мучить. Центр обозначил, хлоп туда брок. Все, до бумаги прям вырезал, бумагу тоже, опухоль тоже. Он вытащил. Здесь также все, что тут повырезал. И все. Чик закладываю сейчас. И смотри, сейчас клеить начну. А, вот еще решил показать, смотри. Эти, короче, ножи не справляются, понял, с утеплителем. Утеплитель крошится. Утеплитель такой, но не сильно плотный, понял. Максимально сыпется, все рассыпается, понял. Вот еще придумал, блядь. Смотри. Заточила тут пилу, короче, понял. Вообще в ножик ее в китайский заточил. С болгаркой, а потом этим шлифмашиной чирикнул. Все, она, ножик готовый. Ручка есть, понял. Ее хватает. Порезал чеканой. Она не рвет, понял, если в конце это не ебасить. Вообще нормально режет, понял. Лучше всякого ножа и быстрее. Ну, по крайней мере, быстрее точно. Все, сейчас фонарь накрою рядок. По погоде посмотрю, если ночью дождя не будет, то это тоже утеплю, наверное, сегодня еще ряд. И так вот ряд. И закончим упражнение. Под трубы отверстие сразу размечаю, понял. Сразу по угольнику умеряю края, понял, делаю с запасом, с небольшим, чтобы потом там, ну, можно было поширобонько пошевелить ее. Тут смотри, когда клеить начну. Не знаю, может, покажу потом. Просто неудобно будет. Клеем нужно водить, понял, таким образом, чтобы полностью все эти места, где фанера будет приставать, ну, необходимо, понял, первым делом, короче, тут, чтобы ровно фанера пошла, независимо какая от нее геометрия, понял, фанерного листа. Хорошая, плохая, там, без разницы. Нам нужно первым делом ниткой отбить расстояние, там отмерить, да, там расстояние фанеры, здесь отмерить расстояние фанеры. И чокнуть одну линию, понял, этим, чтобы ровненько все было. Эту линию зафиксировать, чтобы ее не затоптать, не стереть, ничего, чтобы по ней ориентироваться. И по-любому, какие листы не были, вот эта сторона под стенку пойдет, а эта сторона покажет у нас фанера, какая она прямая. Но в любом случае у нас одна нитка ровная будет. И от этой нитки мы положим эту часть фанеры, основываясь на нее, понял, на эту нитку. А второй ряд по-любому ровно лежит, по-любому, потому что по нитке уже будет лежать. И так и посмотрим, ровность фанеры должна прийти, ну, к концу, должна быть ровная. В зависимости от геометрии. И смотри, как клеем, если уведешь, короче, нужно клеем, смотри, как вести. Это важно, потому что сейчас мы делаем этот. Нам желательно сделать таким образом, чтобы у нас минимум воды туда попадало, понял, прям. Нужно вот там, где фанера пойдет, короче, нужно вот этим пистолетом прям вести полностью, понял, прям делать дорожку беспрерывную. Если она прервалась, нужно вернуться, намазать, еще сделать непрерывную дорожку, чтобы когда фанера легла, чтобы водичка под нее, ну, с трудом затекала или вообще не затекала. То есть максимально таким образом сделать везде. Вот лист ложится вот посередине этой рейки, то эта рейка будет мазаться 2 раза.
Здесь с одного края, здесь с одного края. Для этого листа и вот для этого листа. Понял? И вот по кругу прям чирик по всем лагам проходишь этим клеем. Чтобы каждая лага была непрерывной полоской клея зафиксирована. И потом уже лист кладешь. И сразу его фиксируешь. Поэтому по нитке зафиксировал его, понял? Сразу 4 стороны прикрутил. Но я как вот делаю, смотри. По 4 угла зафиксировал на клей, да? Потом еще пару саморезов пробросил и делаю следующий. То есть я сначала ряд проброшу с минимумом прокрутки, а потом начну прокручивать их полностью. Ну, мне так удобнее. Во-первых, если сразу не фиксировать, то можно ее всегда подфиксить, подбить немножко, где-то если она вылезет там, если какой-то блудняк будет, то можно будет это подколотить где-то, отколотить. А если она будет сразу закручена, то она будет сразу намертво прикручена и еще и приклеена. По-хорошему ее вообще можно с пистолета или с какого-то нейлера, с небольшого прихлопывать. Так тоже можно делать, понял? 4 гвоздя делаешь, когда большой объем, и погнал дальше. 4 гвоздя делаешь и подогнешь. А за тобой же пацаны идут и крутят просто, и крутят, и крутят. Так что, ну, вот так вот. И сразу, когда я понял, когда ложил эту вату, вот те места, которые мокрые, да, в тех местах, которые влага есть, допустим, понял, туда не ложишь, понял, утеплитель. Делаешь надрез небольшой и воду всю спускаешь. Понял, чтобы сухо было. Это значит, что потом вода, которая здесь будет, если ну вдруг она прольется, то она соберется вот в этой воронке. Через эту воронку, вот через эту дырочку вся вытечет. То есть, ну, здесь скопления воды, сырости здесь не будет. Вот так вот идешь, когда следующий ряд. Один ряд я прошел уже. Вот тут тоже, смотри, видишь, дождик ночью был. Раз начерикал воды, хлопа разрезал. Сразу спустил водичку. Сделал сухо. Оно от этих отверстий, понял, ну холоднее дома не будет. Маленькие отверстия тоже не прокатывают делать, понял, таким гвоздиком. Они потом вот этим хламом маленьким гвоздиком если сделать, понял, маленькое отверстие, прям, ну, вообще маленькое, крохопуличное, то потом вот эти все, весь мусор, который будет все дело с утеплителя собираться, то он, короче, это отверстие забьет быстро. Да. Поэтому нужно, ну, просто вот на лезвие порезал, все, воду спустил. Дальше пошел, посмотрел, все сухо. Где-то здесь лужа, да? Сразу я раз прочирикал и слил. Чтобы у нас головника не было потом. Тоже. Утеплитель через эту дырку не вывалится. И воздух теплый не уйдет никуда. Что? Понял, полы целиковые. Одним элементом сделаны, то есть они еще и проклеены. Так, здесь видишь тоже. Все, водичку спустил, листики подвинул. Все, чик-чирик, все сухо. После такого дождика, после такой погоды, по-любому грибы должны пойти. Ну, 100%. Все, и парит нормально, и солнышко жарит, да? Сейчас по-любому грибы должны вылезти. Хоть с грибулек, каких-нибудь с картошечкой зачудикать. Так. Ну и все. Еще ряд положил один. Дождик пошел, блядь. Там, где трубы, выходы есть, понял, взял, запенил. На такую уже, конечно, вот на поверхность уже ну, не стоит ложить. Оно и на эту поверхность тоже приклеится, понял, этим клеем. Просто сам клей, он не будет сцепления иметь с этой деревяшкой. Ну, такой будет. Лучше в такую погоду не монтировать, когда дождик. А когда уже замонтировано, уже понял, уже накрыто. Поэтому уже утеплителю ничего не страшно. Он получается со всех сторон
деревом закрыт, да, доской со всех сторон, с 4, каждый кусочек. Еще сверху пластом фонарик приклеен, а снизу у него пленка. И даже он, если где-то по ребру там пойдет доска, по доске, понял, вода, она там все прольется. Где мы дырки сделали, отверстия. Так что, лишь получается, слой сделали, запечатали, и все, теперь и другой не положишь. И не продолжишь ничего делать. На погоду ждать сухой. Это вот такой минус единственный. А так можно в день 2 ряда делать. Вот на такой дом. Можно 2 ряда фигачить. Это я просто здесь с трубами провозился. А так видишь, в целом фанера, она неровная, понял? Ну, не калиброванная, как плитка, так чтобы там стенка к стенке прилипала. Вот, допустим, смотри. Вот вообще нерезанная сторона, смотри, вот в этой стороне нерезанная, в этой плиты, и в этой нерезанная. Вот там и там сходится, понял? А от центра, понял, прям 5 миллиметров. Вот так вот. Так что, ну, какая-то побольше немножко, лист какой-то поменьше. Плюс-минус пляжи такие, то такие щели, это нормально. Там сильно вымерять не нужно. На крайняк это все можно потом будет лаком пролить. Или там, если прям сильно голова болит, можно засиликонить. Ну. И все. И аминь. Пускай она там живет, этот утеплитель. Чуть-чуть осталось. Правильно? А фанера, понял, та, которая десятка, смотри, как погнула. Понял, ее бедную гнет просто кошмар, смотри. Просто из стороны в сторону. Во всех положениях. А когда она уже приклеена, понял, фанера, и уже прикручена, вот там нужно по краям почаще прикручивать, понял, вот где. Так что видишь, у меня клей вылазил, понял? Это показатель, что нормально проклеено. Если по краям почаще делать саморезы, где везде по краям, а по центрам может там сантиметров через 25-30. И все. И будет полумертвяк. А это я сделал под закладные. Нарисовал, что здесь закладные, и будет здесь врезка еще труба. Ну, лучше так оставить, чем воды, чтобы натекло пока. Потом уже, когда под крышей будет, уже врежется. Еще ряд положил один. Дождик пошел, блядь. Там, где трубы, выходы есть, понял, взял, запенил. На такую уже, конечно, вот на поверхность уже не стоит ложить. Оно и на эту поверхность тоже приклеится, понял, этим клеем. Просто сам клей, он не будет сцепления иметь с этой деревяшкой. Ну, такой будет. Лучше его в такую погоду не монтировать, когда дождик. А когда уже замонтировано, уже понял, уже накрыто, поэтому уже утеплителю ничего не страшно. Он получается со всех сторон деревом закрыт, да, доской со всех сторон, с 4, каждый кусочек. Еще сверху пластом фонарик приклеен, а снизу у него пленка. И даже он, если где-то по ребру там пойдет доска, по доске, понял, вода, она там все прольется. Где мы дырки сделали, отверстия. Так что, лишь получается, слой сделали, запечатали, и все, теперь и другой не положишь. И не продолжишь ничего делать. На погоду ждать сухой. Это вот такой минус единственный. А так можно в день 2 ряда делать. Вот на такой дом. Можно 2 ряда фигачить. Это я просто здесь с трубами провозился. А так видишь, в целом фанера, она неровная, понял? Ну, не калиброванная, как плитка, так чтобы там
стенка к стенке прилипала. Вот, допустим, смотри. Вот вообще нерезанная сторона, смотри, вот в этой стороне нерезанная, в этой плиты, и в этой нерезанная. Вот там сходится, понял? От центра, понял, прям 5 миллиметров. Вот так вот. Так что, ну, какая-то побольше немножко, лист какой-то поменьше. Плюс-минус пляжи такие, то такие щели, это нормально. Там сильно вымерять не нужно. На крайняк это все можно, там, ну, потом будет лаком пролить. Или там, если прям сильно голова болит, можно засиликонить. Ну. И все. И аминь. Пускай она там живет, этот утеплитель. Чуть-чуть осталось. Правильно? А фонаря, понял, та, которая десятка, смотри, ее как погнула. Понял, ее бедную гнет просто кошмар, смотри. Просто из стороны в сторону. Во всех положениях. А когда она уже приклеена, понял, фанера, и уже прикручена, вот там нужно по краям почаще прикручивать, понял, вот где. Так что ты видишь, немножко клей вылазил, понял? Это, ну, показатель, что нормально проклеено. Если по краям почаще делать саморезы, где везде по краям, а по центрам может там сантиметров через 25-30. И все. И будет полумертвяк. А это я сделал под закладные. Нарисовал, что здесь закладные, и будет здесь врезка еще трубы. Ну, лучше так оставить, чем воды, чтобы натекло пока. Потом уже, когда под крышей будет, уже врежется. Видишь, когда вода вот так вот крошится, то вообще, блядь, его пилится, понял, плохо. Она все равно никуда ее не засунешь. Ее потом можно здесь кусочки собирать. Весь этот шлак, который, чтобы его не выкидывать, потом никуда не засовывать. Смотри, сразу вот идет. Первым слоем разложил. Понял. Так вот раскидал, размазал по низу. Посмотри, у нас расстояние между балками, понял, везде разное, понял, где-то 49, там и 7, где-то там 45, где-то 51, где-то 50,0, там 53. Чтобы каждое расстояние, каждый этот квадратик не резать, не мерить, понял. С таблеткой не бегать, не размечать, понял, не отрезать, хлам не нарезать. Одну площадку разметил вот так вот. Один лист какой-нибудь, понял, чтобы на него можно было ложить мат, понял, и резать прям уже по отмеченным, там, допустим, вот по тем размерам, которые у тебя там, основные идут, сразу метки сделал. Этот уровень приложил, понял, и по уровню сразу там чеканул большим ножом. Ну, я вот таким режу, понял. Заточил просто, и все нормально, значит. Так. Смотри, тогда кресты у нас кривые, понял, все, ну, поэтому набегает, где мы подпиливаем, понял, набегает разница, что, понял, ну, вот, общий этот рез получается неровный. Чтобы на следующий ряд и на следующий ряд это все дело не перешло, эти бугры, все ямы. Каждый ряд вот такой, ну, желательно подпиливать. Но если прям сильно какие-то выдающиеся, понял, бугры идут, то лучше прям подобрать их немножко, чтобы в следующий ряд все не перешло. Вот таким макаром, смотри, мы как сделаем. Сюда в угол воткнем вот эту спицу. Вот так, чтобы она сюда в угол приходила. Вот у нас получился здесь, видишь, завал небольшой. Все это спинится и потом в ноль уйдет. Все. А следующий ряд ровный был у нас.
Смотри, преимущество такого пола, что он не скрипит, понял, и не продувается вообще. Вот если для тебя это важно, понял, чтобы он не скрипел, там, не продувался, вот так и делай. Так вот, если получается, у нас, понял, набегает. Шов, когда срезаем, понял, с этого постоянно равняем. Посмотри, у нас получается 4 ряда уже, понял? Получается. В этого шов срезал, в этого шов срезал, подровнял. Потом понял, в этого шов подровнял, сейчас срезал тоже чуть-чуть немножко. И получится, что вот та же фонарь, которая подрасчитана под ту марку, понял, под 152, я же размечал так. Без учета того, что я его резать буду, подравнивать. Получается, подровнял, и уже вот этот лист фонаря, он уже не получается, не попадает у нас точно в стойку, а там буквально зацепляется 3 миллиметра, понял? Этого уже мало, потому что наступать будут. И, возможно, вот на этой херне будет скрип, понял? Поэтому мы вот эти делаем штуки, доставляем, и обязательно их на клей ставим. Я их сначала этим фиксирую, этим пистолетом, потом саморезами прокручиваю. Потому что, смотри, потом будет упираться, понял, на них фонаря, и буквально она вот так вот достает, понял, чуть-чуть прям, чтобы она полностью ложилась на этот опору. А эта опора была полностью с этим связана. Тут не обязательно, не то, что там, ну, только делать на один саморезы. Это нужно еще и, ну, клеить, понял? Вот этим вот клеем, который такой поженит нормально, как сварка поженит металл, также и поженит он деревяшку. Вот так устали, зафиксировали, прикрутили, и потом уже лист фонаря у нас ляжет, тут точно этот брусок будет опирания, никакого уже скрипа точно не будет. А потом по суше будет. Подожди, пройду завтра, уже закончится этот дожди кошлак. Смотри, этот лак привезли, короче, смотри, получается, вот таким вот сделаем. Можно было и любым другим, там, типа, знаешь, каким-нибудь яхтином, водостойкий, быстро сохнущий, но это тоже нормально. Это даже для наружных работ, да, для террасы, а мы внутри сделаем. Понял? Я еще хотел шприц взять, такой большой, 150, там, 200 миллилитров, понял? И по-хорошему было бы вот эти все швы, которые мы резали, понял, вот эти все вот эти моменты, понял, которые их бы все лучше через шприц, понял, замутить этот лак, туда залить. Туда просто опилок забить и эти опилки лаком пролить через шприц, понял, выдавить туда и пролить один слой, дать пока подсохнет, и потом уже на 2 слоя ее почистить, полачить. Тогда еще и огонь будет. Смотри, лиска покрутила. Дня 4 под дождем полежал. Даже такой толстый покрутила, понял? Те-то мелочи, понятно, покрутила, а это тоже. То, что вот это здорово покрутила. Вот так вот получается. Видишь, у нас получается каждый лист по-разному, понял, все выпустил за пределы. Здесь по краям. И там тоже каждый лист не примерял, понял, там не вымерял, чтобы ровно точно. То есть как положил. Главное, чтобы он немножко за бортик выходил. Здесь чуть-чуть и здесь чуть-чуть. Поэтому все 4 стороны нужно будет отрезать по нитке. Значит, сейчас отрезаем по нитке, и следующий шаг мы разметка. А потом после разметки мы это все залачим вместе с разметкой, чтобы дождем его не смыло. И начнем стену устанавливать. Пока вот эти края обрезать, закосать, чтобы ровненько было, а не как будто не стал. Чтобы все по-взрослому было. Чтобы по этим ровным потом полоскам и стены были ровные, и фасад был ровный, и все было ровное, понял? Сразу ровно отбить, посмотреть, чтобы ровно было. Если более-менее, то что бык нассал, нужно тоже немножко подрезать. Даже пускай оно, видишь, здесь немножко выпирает, но пускай немножко даже больше обрезать, чтобы оно не выпирало. Так будет удобнее, лучше больше утопить, понял, внутрь дома, чем она будет торчать. Потом его не подпилишь уже. Так удобно не подлезть будет. Ну и все, вот. Пятак застелился. И перед тем, как вот таким лаком обрабатывать. Если деревяшку, которую мы собрались обрабатывать, понял? Да, все полы. Их нужно сначала зачистить, чтобы у них вот этих вот
шершавости вот таких вот, понял, не было. Вот такой вот херни, понял, которая сейчас завачится. И вот, допустим, смотри, вот эти вот перепады, понял, вот с одного листа, вот на второй лист, видишь, вот, вот такие вот перепады. Везде надо каждый шов просмотреть. Взять, смотри, взять болгарку, каждый шов посмотреть на предмет таких перепадов. Где-то они больше, где-то меньше, где-то их нету. Где-то такие заусенцы, где-то может быть выпавшие вот такие вот штуки, понял, они вот заклеивают вот такие на производстве косячные места таким специальным инструментом, понял, высверливают такой овал, такой же что-то типа овального вставляют, типа это сучок. Потому что он тоже наклею, понял, вот эти ворсинки все. Саморез может быть где-то не утопленный до конца, или может что-то еще торчит там, может скол какой-то, вот в виде этого, знаешь, видишь, там уже фабричный, понял, вот один лист фанеры, он тут обязательно вздыбнется, понял, вот она уже была такая фанера, и с дождем еще сильнее раздуло, понял, вот так вот, и сейчас вот этот лист весь пойдет подниматься, вот так вот весь этот, его нужно вот этим шкуродернем сюда. Брать, понял, вот это убирать слой, который уже отлип, его снимаешь от болгарки, вот до такого места, переход делаешь, и потом смотри, вот этот же бугор тоже снимаешь, вот непосредственно вот этот бугор, понял, чтобы сравнять, чтобы перепада не было здесь, понял, вот это, ногти, вот это, ногти, вот такую херню тоже убираешь, понял, чтобы она дальше не расщеплялась, понял, она пойдет расщепляться, ее убираешь, вот все, ведро, вот эти все ногти просматриваешь. Потом смотри, у тебя же эта мука получается, после которой ты, понял, вот эта вот мука получается, понял? Это прям не опилки, понял, а прям мука, понял, вот, ну, по консистенции. Прям даже мельче, как пудра, понял? Вот этой пудрой, перед тем, как лаком заливать, понял, тоже поточилась, понял? Это пудра. Те места, которые, смотри, те места, которые сильно большие, понял, прорези. Вот, допустим, здесь у нас есть. Чтобы лаком не проливать, лак все равно через нее уйдет, понял? И вот этой мукой, которую я показывал, забиваешь и прям утрамбовываешь каким-нибудь чопиком, понял, как линейкой, каким-то инструментом, прям плотно-плотно там делаешь. И потом уже всю лаком пролью, я покажу. А вот те места, которые, понял, где пена у нас выскочила, или провалилась, или еще что-то случилось, вот эти пустотелые места, вот этим бесполезно этой мукой забивать, она все равно все проляжет, проэтывается. Туда муку бесполезно сыпать, можно запенить, понял? Вот такие штуки поснимать, понял, которые клей повыдавливался, понял? Все бугры вот эти поснимать. Все вот эти швы, понял? Их 100% все проходишь этой шкуркой. Прям берешь эти наколенники и погнал по всем швам. Чтобы точно ничего не пропустить. Это можно запенить, эту фигню. Чуть-чуть, блин. Много нам не надо. Сейчас мы будем лачить, чтобы срезать. Успеть еще, чтобы она подстыла немножко. Вот этот весь блудняк убрать, понял, которые вот эти вот волосы, которые после того, как мы обрезали все эти стороны. Вот эти вот тоже все. Оно все равно будет под этим, под стеной, но все равно. Понял, в целом лучше внешний вид в порядок привести. Все вот эти торчки, которые несут волосятся, торчат, всякая пена, клей, незакрученные саморезы, волосы, вот эти большие щели, понял? Все, как перед шпаклевкой, перед покраской. Вот эти все, понял, вот эти вот. Оно даже вроде ровно, понял? Одно, другое ровно. Но вот эти волосы, понял? Их так пошкребешь, не уберешь. Их именно нужно шкуркой так вот. У нас сантиметров 10, чтобы полоса была, чтобы вот это все было зашлифовано в одну плоскость. Чтобы, допустим, когда туда материал ложился, да, и вот этот материал попадал на шов, понял, вот на этот лежащий материал, чтобы со шва вот этого бугров вот этих не передавалось на второй слой, понял, вот для этого делается еще. Чтобы выровнять поверхность, чтобы бугров точно не было. Сейчас минимальные бугры вот эти все убрать.
Где-то больше, где-то меньше, где-то она опухает, где-то не опухает, понял? Где какой клей, где что залилось, где как что срезалось. Все везде по-разному, поэтому вот эти вот все бугры, она может быть, понял, вот где вот смотри, вот где саморез, она может быть прижата, понял? Вот смотри, видишь, где саморез, она прижата, понял? Выемка такая, хоба. А здесь нормально, опять где саморез прижата, понял? Опять где саморез прижата, понял? Ее прям почаще лучше прижимать, понял? Чтобы она, чтобы у нее клей схватился, видишь, она как чувствительна, когда к влаге, понял? Сейчас погода, видишь, какая хмурая, но вроде дождя не обещают. Поэтому рискнем сегодня зафигачить. Сейчас все почистим, весь будняк пройдем, все вот эти швы затрем, все, 100%, вот эти все перепады уберем, понял? Вот эти всякие будники, понял? Оно как воронка, понял, же получается, смотри. Просто где саморез, понял, как воронка получается на этом. Эти хорошие саморезы не рвутся, понял, у них эти не отрываются, понял, головки от тела. Это мы дело в Леруа Мерлен, по-моему, брали. Правильно? Или не в Леруа. И все, я потом пошел на коленниках все ползать. Вот это есть будняк, видишь, брать, который повыдавливался здесь. Вот этот вот клей. Вот здесь вот более нормально, смотри, видишь, здесь снимали. Хоп, здесь подъем, понял. Ты же у нее не поймешь, у нее своя жизнь, понял, этой фанеры. Сейчас мы запечатаем эти полы. И все. И вот эту шкурку, понял, лучше брать какую-нибудь, типа, пожестче, там, или 80-ю, понял, или 60-ю. Потому что все остальные, там, типа, 120-й, сотки, они, ну, заколебешься счищать, понял. И диск нормальный такой, пожирнее, понял, вот есть такие диски с большой подошвой, понял, вот такие вот, с большой подошвой. А есть, короче, бля, вот такой, понял, с ходобой, видишь? Одни, короче, видишь, лучше пожирнее, чтобы у меня подушка была такая, помягче, понял, можно было туда повидаться, а тут, видишь, как низкопрофильная резина, сразу пластмасской, понял, можно задеть. Два таких. Вот и все. А потом той мукой там у нас все 2 шва, понял. Этой муки будет дофига. Собрал ее. Раз эти швы засыпал, понял, которые вот даже вот такие тоже можно засыпать, понял. Раз засыпал его этот шов, понял. Вот сюда, допустим, даже вот раз. Но я еще обрабатывать буду, мне просто видимость нужна, где обрабатывать. Поэтому это все потом метелкой и фигачить вот так вот. И каким-нибудь этим угольником, понял. Ну таким, чтобы не пошире вот этот носик был, вот этот. Даже не залезет такой. Что взять, а может нельзя, ножик, он точно ножик или вон стамеску. Что можно взять? Вот эту пилку можно взять. Ну главное, чтобы это подопихивать туда, понял, чтобы она попроваливалась. Раз, точно провалилась. Еще, чтобы она забилась, понял, туда вот это. Чтобы потом лак не выливался у нас сквозь эти щели бесконечно долго в утеплитель. Вот так вот. Чик-чирик, чик-чирик, чик-чирик. Понял? Хоп, туда раз его. О. Хоп. Потом. О. Получится поехать такая у нас нормальная. Подводная лодка получится. Короче, надо все швы пройти. Это обязательно, понял? Иногда бывает, что саморез, понял, тоже этот, ну, мимо, понял, мимо лаги получается. Или, допустим, саморез получается закрутить в этот. Одна лага к другой приходит. И вот в этот промежуток именно саморез попадает, и он не затягивается, понял, он болтается. А дырка уже есть, понял. И он никак, что ему делать, и дырка будет как воронка работать, понял. Ее надо закрывать. Как закрывать? Ее закрывать просто или можно туда мукой забить, понял, и тоже, или с поклевкой зафигачить. Или можно просто саморез, понял, вот этот. В клей обмочить туда, воткнуть и закрутить его. Преждевременно этим. Такой херней, короче, снять фаску. У меня, наверное, такой нету. Где она у меня? А где у меня такая фигня, что я шматнул, я положил.
Нет. Что-то не помню, куда я положил. Забыть. Что фаску так не снимают, понял? Чтобы шляпка тонула. Я же не помню, как он называется, инструмент, блядь. Насадка такая, понял, которая фаску снимает. Чтобы саморез поглубже сел. Вот тоже здесь у меня нет? Нет, нет. Вот когда не надо валяться, понял, когда надо, блядь, ты найдешь. Где бух еще потерял, почему жопа. Вот у меня так было где-то пару раз, я уже не помню. Ну, короче, шляпка, чтобы этого самореза не выпирала, понял, ее лучше утопить. Поглубже посадить ее. Преждевременно этим вот инструментом бороздки снимать. Бороздки, а как тупить этот саморез? Я даже не помню, где у меня эти саморезы такие закручены. Это у меня было. Нет! Было пару раз. Где-то я закрутил. Даже не помню, вот этот саморез. Вот видишь, утопил его. Вот немножко фаска, видишь, по кругу снята. Утопил его туда. Это вот мимо получилось почему-то, хотя он вроде на этом, на линии, понял, по линии крутил, он не попал у меня в доску. А возможно там этот, в этой доске этот сучок, понял. Он сучок попал, не затягивался. А дырка уже есть. Вот здесь, по-моему, то же самое у меня. Или лага немножко выдвинута, или там скол на лаге, понял, по-разному может быть. Короче, высверливаешь этим, как большим сверлом, понял, сначала вот эту окружность снимаешь, чтобы он туда легко утонул таким образом, чтобы вообще его не чувствовалось никак. Абсолютно, чтобы даже он немножко поглубже. И вот у меня второй такой же, да. И все, я наклею его через клей туда фигачишь, и все, он там мелко держится. Сейчас мы его шлифанем еще по кругу и залачим, и все, он там вечно будет жить. Никому мешать не будет. Вот. И заодно, когда этот все швы проходить буду, нужно будет каждый саморез посмотреть. Ну, то есть на саморезы тоже смотрел, обращать внимание, чтобы они везде были. Понял, бывает дырку, наверное, сверлил, а саморез забыл закрутить, чтобы этой воронки не было, потому что лак не утекал в нее. Короче, нам нужно сейчас сделать такую поверхность, чтобы, ну, это озеро из лака не утекало через эту дырочку. И все, и валиком пройдемся, все это дело нафигачим. Вот я пошкурил, понял, все места вышкурил. Равнял. Более-менее. Все, по швам прошел. Сейчас еще подмету. Можно будет лаком лачивать. Сразу видишь, разметил стены, понял? Где пойдут стены. Сразу метку поставил. В тех местах, где стена будет там крестики, понял, чтобы не ошибиться. Сразу все стены размер, которые в плане есть. Чтобы сейчас вместе с этой маркой залачить, чтобы ну, вместе с этой. И весь блудняк, понял, который тоже там всякие какули, там знаешь, что бывает. Когда птичка наслет, потом эту кукушку размажешь, и потом лачишь ее, понял. Чтобы такого не было, все вот эти масляные пятна какие-то, просто нетки грязи или что-то на нас. Все убирать какушки всякие, птичкиские. Потому что сейчас все залачится, все это дело закроется лаком, так оно и будет жить с этой фанерой. Это все глазируется, понял, так примерно вычистил, посмотрел, что примерно чисто было. И все, и можно лаком покрывать. Оно как раз 8 часов примерно сохнет сейчас. Ну, не знаю, дождик будет, не будет у нас. Там он кружит. Подожду, может, пару часиков, чтобы дождик пролил. Не хочется, чтобы этот полачить, и потом дождик пошел сразу. Все вот эти, понял, большие вот эти все щели забил вот этой мукой, понял, закрыл их, чтобы лак не вытекал. Везде вот прошелся, чтобы больших этих щелок не было. Все это утрамбовал вот внутри муку. Так примерно позакрывал. Весь вот блудняк посчищал, понял. Стены разметил, все саморезы докрутил. Все, сейчас просто разливать лак и размазать его этим валиком. Единственное, подожди, чтобы дождя не было. Хотя я не знаю, будет, не будет. Сейчас еще у Яндекса спрошу, что нам Яндекс говорит. Они, оказывается, понял, эти
Не просто этот, они просто шпаклюют эти штуки, вырезают, короче, и шпаклюют. Я думаю, они вставляют такую заплатку, они заплатку не вставляют, они просто шпаклюют. И все, понял. Вообще халтуру делают. Хотя может и так даже. Хотя вот здесь вот с этой заплаткой. Вот здесь заплатка, а здесь заплатка стоит. А здесь вот иногда они просто шпаклюют. Эта шпаклевка вылетает, ее бы сразу лучше убирать. Потому что на шпаклевку не залачится, потому что лакер со шпаклевки уберется, выскочит оттуда. Все, вот так вот получается. Чик-чирик. И мы туда тоже сделали, понял, вот сюда фанерку. Видишь, вот немножко выскочили за край, потому что у нас тут стена пойдет сплошная. Вот, видишь, тут фанерка до конца. Потому что у нас стена будет от начала до конца, мы сразу фанерку под нее подложили под общую. Здесь закрытая полностью стенка будет. Удобно. Чтобы на соседей не смотреть. И они на тебя не смотрели. Вот так вот. Вот так вот полы заканчиваются у нас, смотри. Тут осталось вот так вот немножко на второй банке. То есть почти 2 банки ушло, понял? И еще литры White Spirit я туда добавил. Для разбавки вот такой. Флаг. Вот такая фанера получилась у нас, влагостойкая фанера. Флаг плюс фанера получилась влагостойкая фанера. Все, вот так вот у нас получается. Ждем, когда высохнет, начинаем размещать стены и делать стены. Вот так у нас получился не скрипучий, непродуваемый теплый пол. Понял? Раз, два.